Добрый день, уважаемые коллеги! Мы с вами продолжаем говорить о некоторых препаратах, применяемых в детской практике. Сегодня мы с вами поговорим о препаратах, применяемых при лечении органов дыхания, в том числе у детей. Вначале мы с вами вспомним виды и причины кашля, рассмотрим некоторые характеристики кашля, рассмотрим группы препаратов, применяемых при заболеваниях органов дыхания, в том числе в педиатрической амбулаторной практике. А потом уже рассмотрим каждую группу лекарственных препаратов, применяемых для лечения кашля, отдельно. Заболевания органов дыхания – весьма распространенная группа патологий, которой страдают абсолютно все возрастные категории людей, практически круглогодично. В осенне-зимний период заболевания органов дыхания вызываются различными инфекциями, в том числе вирусными, а в весенне-летний, как правило, различного рода аллергенами. Так что же такое кашель и каким он бывает? Кашель – это естественная защитная реакция организма. Он возникает в ответ на раздражающее действие органических, химических или физических факторов на слизистую оболочку дыхательных путей. Его основное назначение – очистить респираторный тракт от инородных тел или мокроты, вырабатываемой в ответ на воспалительный процесс, предупредив тем самым нарушение проходимости воздухоносных путей. Причины возникновения кашля бывают разные – физиологические и патологические. Физиологический кашель необходим для очищения дыхательных путей от накопившейся слизи или попавших туда инородных тел. Он периодически повторяется при отсутствии каких-либо симптомов заболевания. Патологический же кашель возникает на фоне различных заболеваний и в зависимости от вызвавшей его болезни может носить самый разнообразный характер. Он может быть одним из симптомов вирусных и бактериальных инфекций дыхательных путей, проявлением аллергии, сигнализировать о некоторых сердечных заболеваниях, нарушениях работы центральной нервной системы. Мы с вами, конечно, помним, что на протяжении развития болезни характеристики кашля могут меняться. Крайне важно учитывать наличие и других параллельных с кашлем клинических симптомов. Так какие характеристики бывают у кашля? Вы, конечно, скажете, что сухой и влажный кашель. И это правильно. Однако у кашля есть и другие характеристики. Так, например, для кашля характерна одна из характеристик – длительность. То есть кашель по длительности бывает острый, сохраняется менее 3 недель, подострый, сохраняется от 3 до 8 недель и хронический, длится более 8 недель. Также для кашля характерна сила. Бывает сильный надрывный кашель, характерен для острых заболеваний дыхательных путей. Наиболее сильный конвульсивный кашель возникает при коклюше. Бывает слабый кашель, покашливание, что характерно для хронических заболеваний. Чаще всего постоянное покашливание наблюдается у курильщиков, больных хроническим бронхитом, туберкулезом легких. Также для кашля выражена интенсивность по отношению ко времени суток. Постоянный в течение дня, преимущественно в утреннее время, преимущественно в ночное время. Кашель бывает продуктивный или непродуктивный. Да? Грубо говоря, непродуктивный – это сухой кашель без мокроты, продуктивный – это влажный кашель с мокротой. Характер мокроты играет роль. Водянистая свидетельствует о вирусном происхождении инфекции. Гнойная свидетельствует о бактериальном происхождении инфекции. Также водянистая мокрота может быть и при аллергических заболеваниях. Тембр кашля. При остром трахеите звонкий грудной, при ларингите лающий грубый, при бронхите приглушенный глубокий. При коклюше мучительный, периодически прерывающийся паузами со звонким вздохом. А теперь давайте с вами перечислим, какие группы препаратов применяются при болезнях органов дыхания, в том числе в педиатрической амбулаторной практике. Наиболее часто для системного применения при лечении кашля применяются следующие группы. Противокашлевые, отхаркивающие, муколитики, бронхолитики, антилейкотриеновые, спазмолитики миотропного ряда, комбинированные препараты. Антибактериальные и противовирусные препараты для системного применения мы с вами рассматривали ранее. Антибактериальные и противовирусные препараты для системного применения мы с вами рассматривали ранее. Для местного применения при заболеваниях горла у детей используют антисептики, антибактериальные препараты и комбинированные препараты.
Считается, что все лекарственные препараты, применяемые при кашле, делятся на три группы по своему действию. Муколитические, способствующие разжижению мокроты, отхаркивающие, стимулирующие отхаркивание скопившейся мокроты, и противокашлевые, которые угнетают кашель. Существует достаточно простая схема применения лекарственных препаратов при кашле. Так вот, например, смотрите. При продуктивном кашле, когда вязкая мокрота в достаточном количестве, используют муколитики, ацетилцистеин, амброксол, бромгексин, карбоцистеин. Если при продуктивном кашле мокрота скудная, то отхаркивающие средства: ментол, камфора, мята перечная, фитопрепараты. А при непродуктивном кашле используют либо противокашлевые препараты, бутамират, кодеин, леденцы от кашля, и противокашлевые средства для местного применения типа камфоры, ментола, перуанского бальзама. И при продуктивном и непродуктивном кашле используют паровые ингаляции с камфорой, ментолом, перуанским бальзамом. На самом деле это несколько не так, и количество препаратов, применяемых при кашле и заболеваниях органов дыхания, несколько больше. Поэтому давайте с вами более подробно рассмотрим классификацию группы лекарственных препаратов, применяемых при заболеваниях органов дыхания. Конечно, к ним относятся противокашлевые препараты центрального и периферического действия. Центрального действия это кодеин, глауцин, бутамират, декстрометорфан. Периферического действия это приноксидиазин, либексин. Отхаркивающие средства, которые делятся на средства, стимулирующие секрецию бронхиальных желез, и препараты, уменьшающие вязкость и адгезивность мокроты, то есть муколитики. Средства, стимулирующие секрецию бронхиальных желез, бывают прямого действия, это калий-йодид, натрия-гидрокарбонат, и рефлекторного действия, это средства растительного происхождения, термопсис, солодка, алтей, и синтетическое средство терпингидрат. К муколитикам относятся ацетилцистеин, карбоцистеин, амброксол, бромгексин, ряд ферментных препаратов, трипсин, химотрипсин, рибонуклеаза, дезоксирибонуклеаза и другие. Муколитики уменьшают вязкость и адгезивность мокроты. Кроме того, применяются средства при бронхоспазме, то есть бронхолитические средства, и средства с противовоспалительным и противоаллергическим действием. К бронхолитикам относятся три группы препаратов. Средства, стимулирующие бета-2 адренорецепторы, это такие препараты, как сальбутамол, фенотерол, салметерол, форматерол. Средства, блокирующие М-холинорецепторы, это ипротропия, бромид в основном. И спазмолитики миотропного действия, это аминофилин, теофилин и уфилин. К средствам с противовоспалительным и противоаллергическим действием относятся препараты группы глюкокортикоидов, гормонов, будесонид, бекламетазон, флутиказон, стабилизаторы мембран тучных клеток, кромолин натрия, кетотифен, антилейкотриеновые препараты, блокаторы лейкотриеновых рецепторов, мы с вами говорили при аллергии, это монтелукаст, и препараты моноклональных антител. Также к препаратам, влияющим на органы дыхания, относятся стимуляторы дыхания, такие как центрального действия бимегрид, кофеин, рефлекторного действия лабилин, цитизин, смешанного типа действия никотамид, кардиамин. И есть еще группа сурфактантов. Прорактант альфа, торговое название Корасурф. Основное показание к применению препаратов сурфактантов – это респираторный дистресс-синдром у недоношенных детей. А теперь давайте с вами изучим эти группы лекарственных препаратов. И первая группа – это противокашлевые препараты. Они имеют два механизма действия. Или воздействуют на центр кашля в стволе головного мозга, или блокируют кашлевой рефлекс на уровне рецепторов. Применяются для подавления сухого изнуряющего кашля, сопровождающего начальные стадии развития ОРВИ, ларингит, хронический бронхит, коклюш, плеврит. Запрещены при заболеваниях, сопровождающихся выделением мокроты, так как в этом случае угнетение кашля приведет к ее застою в бронхах. Как мы уже говорили, к противокашлевым препаратам центрального действия относятся кодеин, глауцин, бутамират, декстрометорфан. К препаратам периферического действия относятся приноксидиазин, либексин. Также есть другие препараты для лечения кашля, например, препарат ренгалин.
содержит антитела к брадикинину, гистамину, морфину, что приводит к усилению противокашлевого эффекта. Кроме противокашлевого действия, комплексный препарат рингалин за счет входящих в него компонентов оказывает противовоспалительное, противоотечное, антиаллергическое, спазмолитическое и анальгезирующее действие. Компания, производящая препарат рингалин, рекомендует его применять при сухом и влажном кашле. Обратите внимание, коллеги, на данный слайд. Здесь представлены основные препараты, применяемые для подавления кашля. Указываются торговые названия, действующее вещество или вещества, входящие в состав препарата, и возраст, с которого разрешено применение данного препарата. Тем не менее, уважаемые коллеги, несмотря на то, что возраст указывается, не забывайте, пожалуйста, всегда смотреть в инструкции. Инструкции постоянно меняются. Заводы от завода к заводу меняют инструкции. Это очень важно. Следующая группа препаратов – отхаркивающие. Как мы уже говорили, к ним относятся средства, стимулирующие секрецию бронхиальных желез, и вот именно их мы называем непосредственно отхаркивающие препараты. И препараты, уменьшающие вязкость и адгезивность мокроты, это муколитики. К отхаркивающим препаратам относятся препараты прямого действия, калий, йодид, натрий, гидрокарбонат, и рефлекторного действия, это средства растительного происхождения, препараты термопсиса, солодки, алте или синтетическое средство терпингидрат. К муколитикам же относятся ацетилцистеин, карбоцистеин, амброксол, бромгексин, ряд ферментных препаратов, трипсин, химотрипсин, рибонуклеаза и так далее. Средства, стимулирующие секрецию бронхиальных желез, применяются при продуктивном кашле с негустой и невязкой мокротой. Муколитики же, которые уменьшают вязкость и адгезивность мокроты, применяются для лечения продуктивного кашля с густой, вязкой, трудноотделимой мокротой. Прием муколитиков обеспечивает переход мокроты из вязкого в жидкое состояние. Происходит разрыв пептидных связей белка и дисульфидных связей мукополисахаридов. Кроме этого, муколитики оказывают и другое положительное воздействие на функциональность дыхательной системы. Препятствуют спаданию дальних элементов системы, активируют работу желез, которые вырабатывают слизистый секрет, нормализуют работу мерцательного эпителия бронхов. Коллеги, пожалуйста, помните, одновременный прием отхаркивающих и противокашлевых препаратов противопоказан. На последующих двух таблицах представлены основные препараты, обладающие отхаркивающими свойствами. В таблицах указываются торговые названия, действующее вещество или вещества, входящие в состав препарата, и возраст для приема того или иного препарата. Следующая группа препаратов – это препараты, применяемые при бронхоспазме. Она включает в себя две группы – бронхолитики и средства с противовоспалительным и противоаллергическим действием. Бронхолитики – это фармакологическая группа симптоматических лекарств, непосредственно снимающих бронхоспазм, и применяется при лечении бронхиальной астмы, хронической обструктивной болезни легких и некоторых других заболеваний. Эти препараты расширяют бронхи и бронхиолы в легких, что улучшает дыхательную функцию. В медицине выделяют несколько групп лекарств, относящихся к бронхолитикам с бронхолитическими свойствами. Это бета-2 адреномиметики, М-холиноблокаторы и ксантины, которые обладают миотропным спазмолитическим свойством. Бета-2 адреномиметики, они же селективные агонисты бета-2 адренорецепторов. Фенотерол, сальбутамол, тербуталин, гексапринолин, салметерол, форматерол и так далее. А также неселективные агонисты орципринолин и изопринолин. Неселективные, то есть они стимулируют и бета-1, и бета-2 адренорецепторы, а селективные в основном бета-2. Селективные агонисты бета-2 адренорецепторов имеют ряд положительных качеств. Они удобны в применении, вводятся ингаляционно, имеют короткий латентный период
несколько минут, высокую эффективность, препятствует дегрануляции тучных клеток, а также способствует отделению мокроты, то есть увеличивает мукоцеллярный клиренс. Высокая эффективность бета-2 адреномиметиков при экспираторной одышке связана с тем, что они способны расширять мелкие бронхи. М-холиноблокаторы. М-холиноблокатор в данном случае в основном ипротропиабромид. Как бронхолитики, М-холиноблокаторы уступают по эффективности бета-2 адреномиметикам, поэтому блокаторы М-холинорецепторов рассматривают как вспомогательные средства. Полагают, что расширение бронхов, вызываемое ипротропиабромидом, обусловлено конкурентным связыванием с М-холинорецепторами гладких мышц бронхов. Этот препарат уменьшает секрецию желез, в том числе бронхиальных и пищеварительных, предупреждает сужение бронхов, возникающее в результате вдыхания сигаретного дыма, холодного воздуха, действия различных бронхоконстрикторных веществ. Ксантины или спазмолитики миотропного действия. К ним относятся аминофилин, торговое название эуфилин, теофилин. Они снижают, расслабляют тонус гладких мышц бронхов. Эти препараты, как бронхолитические средства, не уступают по эффективности бета-2 адреномиметикам, но в отличие от бета-2 адреномиметиков, их не вводят ингаляционно, и они могут оказывать негативное влияние при длительном приеме на сердце. На следующих двух слайдах представлены основные препараты, применяемые при бронхоспазме. Указываются торговые названия, действующее вещество или вещества, входящие в состав препарата, и возраст для приема того или иного лекарственного средства. Как мы уже говорили, к группе препаратов, применяемых при бронхоспазме, помимо бронхолитиков относятся средства с противовоспалительным и противоаллергическим действием, куда включены глюкокортикостероиды, стабилизаторы мембран тучных клеток, антилейкотриеновые препараты, препараты моноклональных антител. Суть работы данных препаратов – уменьшить воспалительные и аллергические проявления в легких. Эти группы препаратов мы подробно с вами обсуждали при лечении аллергических заболеваний, поэтому здесь мы на них подробно останавливаться не будем. На последующих двух слайдах также представлены основные препараты, относящиеся к средствам с противовоспалительным и противоаллергическим действием. Указываются торговые названия, действующее вещество или вещества, входящие в состав препарата, и возраст для приема того или иного препарата. А теперь, уважаемые коллеги, давайте с вами рассмотрим комбинированные препараты, компоненты которых могут одновременно оказывать несколько действий, например, отхаркивающие, бронхолитические и противовоспалительные. Бромгексин плюс гвайфенизин плюс сальбутамол, препарат Аскарил. Бромгексин плюс гвайфенизин плюс сальбутамол плюс левоментол, препарат Джасет. Сальметерол плюс флютиказон, серетит. Будесонид плюс форматерол, симбикорт, рапихаллер. А теперь разберем действующие вещества. Гвайфенизин – это отхаркивающее средство, уменьшает поверхностное натяжение и адгезивные свойства мокроты, что снижает ее вязкость и облегчает эвакуацию из дыхательных путей. Плюс еще это вещество обладает анксиолитическими, то есть противотревожными свойствами. Бромгексин – своего рода пролекарство, превращающееся в организме в амброксол, оказывает муколитическое и отхаркивающее действие, снижает вязкость бронхиального секрета. Полагают, что бромгексин способствует образованию сурфактанта. Плюс мы должны помнить, что бромгексин начинает свои эффекты через 3 дня после начала его приема. Сальбутамол, сальметерол, форматерол – это бета-2 адреномиметики. Они предупреждают и купируют бронхоспазм, снижают сопротивление в дыхательных путях, увеличивают жизненную емкость легких, предотвращают выделение гистамина, медленно реагирующей субстанции из тучных клеток и факторов хемотаксиса нейтрофилов, стимулируют секрецию слизи, активируют функции мерцательного эпителия. В общем, расширяют бронхи и бронхиолы, что улучшает дыхательную функцию легких. Флутиказон, будесонид и другие – это глюкокортикостероиды, обладают выраженным местным противовоспалительным и противоаллергическим действием, могут восстанавливать чувствительность пациента к бронходилататорам, позволяя уменьшать частоту их применения, уменьшают отек слизистой оболочки бронхов, продукцию слизи, образование мокроты и уменьшают гиперреактивность дыхательных путей, повышают мукоцеллярный клиренс. Таким образом, уважаемые коллеги, комбинированные лекарства могут содержать 2 и более компонентов.
Ряд комбинированных препаратов включает в себя противокашлевой препарат центрального действия, антигистаминный, отхаркивающий деконгестант, такие как бронхолитин, стептусин, синекот. Часто они включают бронхолитик, там, например, солутан. И жаропонижающий компонент могут включать, антибактериальные средства могут включать. Такие препараты облегчают кашель при бронхоспазме, при проявлениях респираторной вирусной или бактериальной инфекции, но назначать их следует по соответствующим показаниям. Нередко такие препараты не показаны или даже могут быть противопоказаны детям раннего возраста, особенно первых месяцев жизни. Кроме того, в комбинированных препаратах, в частности выписываемых врачами, могут сочетаться противоположные по своему действию медикаментозные средства, и это тоже необходимо учитывать. А сейчас, коллеги, обратите внимание на табличку. На данном слайде представлены основные комбинированные препараты, применяемые при кашле, в том числе в детском возрасте. Уважаемые коллеги, помните, что одного единственного препарата, который будет одинаково эффективным и безопасным для всех без исключения пациентов, не существует. Для правильного выбора противокашлевого лечения необходимо, во-первых, установить диагноз заболевания, вызвавшего кашель у ребенка. Во-вторых, оценить его продуктивность, давность, интенсивность, степень влияния на состояние больного. Целесообразно также оценить характер бронхиального секрета, слизистый, гнойный, степень вязкости, подвижности, количество и так далее. А также наличие или отсутствие у пациента бронхоспазма. Кроме того, при подборе лекарственного препарата старайтесь уточнить следующие моменты. Возраст пациента. Например, что лучше для ребенка, амбробены или АЦЦ. Грудничкам подойдет раствор или сироп амбробены, тогда как АЦЦ назначают детям от 2 лет. Наличие противопоказаний. Существует много ограничений для беременных женщин, для детей, а также для людей, имеющих аллергию на те или иные компоненты, а также тяжелые заболевания внутренних органов. Также стоит узнать о наличии осложнений. Лекарства одной и той же группы могут иметь одинаковый эффект, но разный состав и принцип действия. Это важный момент, который учитывается при лечении разных состояний. Ну вот, например, что лучше подобрать, лазолван или аскарил? И можно ли их принимать одновременно? Аскарил – это противовоспалительный препарат с отхаркивающим эффектом. Бромгексин, муколитик, пролекарство амброксола, гвайфенизин, муколитик, плюс сальбутанмол – это бронхолитик, селективный бета-адреномиметик, а лазолван – чистый муколитик. Оба средства применяются при лечении влажного кашля, возникающего в результате различных патологий респираторного тракта. Список показаний для обоих препаратов схож, у аскарила он шире, поскольку это комбинированный препарат. Однако в силу того, что составы лекарств заметно отличаются, перечень противопоказаний и побочных эффектов у них разный. Например, аскарил не назначают при гипертонии, глазных патологиях и язве желудка, а также при сахарном диабете и гормональных нарушениях, тогда как у лазолвана таких противопоказаний нет. Если таблетки аскарила можно применять детям только с 6 лет, а сироп с 2 лет, то уколы и сироп лазолвана можно подобрать даже для самых маленьких пациентов. Также хотелось бы остановиться на некоторых особенностях применения ряда противокашлевых препаратов. Муколитики являются препаратами выбора при наличии вязкой, слизисто-гнойной или гнойной мокроты и у детей с пониженным синтезом сурфактанта. Так, ацетилцистеин, бромгексин, амброксол широко используются в педиатрии при лечении кашля, вызванного заболеваниями нижних отделов дыхательных путей, трахеиты, ларинготрахеиты, бронхиты, пневмонии и другие. Особенно у детей первых 5 лет жизни, у которых повышенная вязкость бронхиального секрета является основным патогенетическим фактором формирования кашля. Склонность к недостаточности синтеза сурфактанта обосновывает использование таких препаратов, как амброксол, в неонатологической практике у детей первых недель жизни. Но одним из недостатков ацетилцистеинов, АЦЦ, карбоцистеина, флуэмуцила и отчасти бромгексина является их способность усиливать бронхоспазм. Поэтому использование этих препаратов в острый период бронхиальной астмы не показано. Гвайфенизин может использоваться у детей старше 3 лет. По своему действию гвайфенизин занимает промежуточное положение между отхаркивающими и муколитическими препаратами. Необходимо помнить, что гвайфенизин способен увеличивать секрецию слизи, хотя и слизь получается менее вязкая.
Также, например, антигистаминные препараты не рекомендуется применять при лечении кашля у детей, особенно раннего возраста, так как их подсушивающее действие на слизистую бронхов усиливает непродуктивный кашель. В силу тех же причин у детей не применяются деконгестанты, используемые при остром рините и кашле у взрослых. Бронхолитики показаны, если кашель ассоциирован с бронхоспазмом. При кашле у больного с явлениями бронхоспазма целесообразно назначение наряду с увлажнениями и отхаркивающими препараты и бронхолитиками противоаллергические и противовоспалительные препараты, но не показаны противокашлевые препараты центрального действия и муколитики типа ацетилцистеина. У детей раннего возраста с выраженным рвотным рефлексом, у детей с высоким риском аспирации противопоказаны отхаркивающие препараты, увеличивающие объем секрета и усиливающие рвотный и кашлевой рефлекс. Вот такие вот нюансы, коллеги, у применения противокашлевых препаратов. Основным направлением лечения кашля у детей является перевод его из сухого и навязчивого во влажный и продуктивный с отхождением мокроты. Такая тактика связана с тем, что у детей кашель в основном связан с образованием вязкой и густой мокроты, которая с большим трудом отделяется от стенок дыхательных органов. При появлении сухого натужного кашля у ребенка младше 7 лет рекомендуют муколитики, такие как бромгексин, амброксол, дарназа альфа, АЦЦ, карбоцистеин, стоптусин, гвайфенизин. Если ребенок старше 7 лет, к вышеуказанным препаратам рекомендуют добавить антигистаминные препараты типа Эриус, Телфаст, Аллегра, Супрастин для снятия бронхоспазма. Муколитики только разжижают мокроту, не увеличивая ее объем, поэтому при использовании отсутствует риск аспирации в легкие. В принципе, муколитики являются препаратами выбора для лечения кашля у детей. Единственная ситуация, когда детям не рекомендуется применять муколитики, это кашель на фоне бронхиальной астмы. При появлении влажного кашля с отхождением мокроты детям следует давать отхаркивающие препараты, чтобы вывести всю слизь из органов дыхания. При влажном кашле ребенку можно давать отхаркивающие таблетки, содержащие гвайфенизин, стоптусин, аскарел, алтей, мукалтин или чебрец, бронхипред. Противокашлевые средства у детей используются очень редко, только при очень сильном кашле с рвотой, который изнуряет ребенка и не дает ему спать. В таких ситуациях можно давать ребенку противокашлевые препараты центрального действия, например, бронхолитин, глауцин с эфедрином, или периферического действия, например, приноксидиазин, торговое название либексин. Большинство отхаркивающих препаратов сделано на основе лекарственных растений, однако это не означает, что все они безопасны для детей. Скорее напротив, многие довольно опасны. Так, например, ребенку нельзя давать отхаркивающие препараты, содержащие ипикакуангу и термопсис, поскольку они усиливают рвотный рефлекс, что может спровоцировать аспирацию мокроты в легкие. Если у ребенка на фоне кашля имеется диарея, то не рекомендуется давать таблетки, содержащие солодку, душицу и анис, поскольку они обладают послабляющим эффектом. Таблетки с ядитами детьми не переносятся, поскольку терапевтическая доза слишком велика и может спровоцировать отравление. А теперь мы с вами поговорим о местных препаратах для лечения боли в горле. Препараты для лечения боли в горле чаще всего содержат антисептики, антибиотики и средства для устранения дискомфорта в горле, эфирные масла, местные анестетики, дезодорирующие вещества местного действия. В ряд препаратов включается также аскорбиновая кислота, при дефиците которой может уменьшаться активность работы иммунной системы. Поэтому леденцы, спреи, растворы для полоскания часто являются средствами первой помощи при боли в горле или одними из препаратов для комплексного лечения простудных заболеваний. Однако надо понимать, что их действие поверхностно, а воспалительный процесс может развиваться в участках, недоступных для проникновения местных препаратов, например, в глубине небных миндалин при ангине. Поэтому в ряде случаев эффект от местных препаратов достаточно слабый и кратковременный. Во время пребывания во рту местные антисептики и антибиотики практически не всасываются в кровь, поэтому эти средства редко вызывают какие-либо серьезные побочные эффекты, наверное, за исключением аллергии. Прежде чем самостоятельно лечить боль в горле леденцами или спреями, нужно оценить степень серьезности проблемы. При ангине, протекающей сильной болью в горле и высокой температурой, местные средства могут применяться только как дополнение к лечению антибиотиками.
Многие леденцы для лечения боли в горле содержат красители, подсластители, ароматизаторы. На любое из этих чужеродных веществ может развиваться аллергическая реакция, поэтому людям, склонным к аллергии, лучше пользоваться спреями, растворами для полоскания или таблетками самого простого состава. Когда же пора идти к врачу? К врачу необходимо обратиться при появлении первых признаков болезни, но многие люди по различным причинам не спешат этого делать, пытаются вылечить боль в горле дома, невзирая на то, что подвергают свое здоровье опасностям. Однако к отоларингологу все же придется сходить, если боль не проходит в течение 5 дней после начала лечения. Болевые ощущения настолько сильные, что не замечать их невозможно. Длительное время затруднено глотание или появилось затруднение дыхания. Наблюдается появление высыпаний на кожных покровах. Шейные лимфатические узлы воспалены при прикосновении к ним болезненны. А хриплость не проходит на протяжении 2 недель и более. В мокроте и слюне появились включения крови. Вы чувствуете постоянную сильную слабость. Наблюдается резкое обезвоживание организма. Вот простейшие признаки, когда стоит обратиться к врачу. Также при лечении боли в горле следует помнить о возможности проведения физиотерапевтических процедур. К физиотерапевтическим процедурам, применяющимся при заболеваниях, проявляющихся болью в горле, относятся ультрафиолетовое облучение. Применяется в начальном периоде заболевания, облучается передняя поверхность груди в области трахеи и задняя шейная поверхность. УВЧ уменьшает воспалительный процесс в ротоглотке, способствуя быстрейшему выздоровлению. Ультразвуковая терапия. На следующих 3 слайдах представлены основные препараты, применяемые при боли в горле. В таблице указаны торговые названия, действующие вещества, входящие в состав препарата, и возраст для приема того или иного препарата. Таким образом, уважаемые коллеги, мы сегодня с вами вспомнили виды, причины, характеристики кашля, рассмотрели группы препаратов, применяемых при заболевании органов дыхания, в том числе в педиатрической амбулаторной практике. Вспомнили, какие препараты применяются местно при болях в горле, а также рассмотрели рекомендации по применению этих препаратов в детской практике. Хочется вам напомнить высказывание Козьмы Прудкова. Все говорят, что здоровье дороже всего, но никто этого не соблюдает. Желаю вам здоровья и успеха в освоении полученных знаний. Всего самого доброго. До свидания.